транспортна комісія, хто не знає. Доброго дня. Громадські з камерою зразу. Ну, да. Це голова кооперативу. Да. Ромір Анатольович. Дуже приємно. Ось мій паспорт. Я хотів би, щоб ми розібрали ситуацію, наскільки, скажімо так, функціонує кооператив, що не є дійсно. Якщо не трудно, представтеся. Да, заделик Андрей, я депутат Кевсовета, секретарь транспортной комиссии. Приятно. И можно удостоверение ваше? Да, можно завести в Киеве. Представьтесь, это. Ценный помещенник Черныш Владимир. Черныш. Черныш. Раз Та да, давай, Я думаю, что вы знаете депутатом. Я не не він покажу еще. А мы знаем. Да, хорошо. Да, ну, а, все равно принесут, ну, Ви знаєте, що ваше питання було у нас на транспортній комісії. Поэтому... У нас така э, ну, робота по транспортній комісії. Ми в'їжджаємо на всі кооперативи гараж-будівельних, перевіряємо на наявність комерційної якоїсь діяльності, на наявність там земель, це ми бачимо по документам правоустановлюючим, які нам надає земельна комісія. Ну і дивимося на фактори будь-яких порушень щодо... Які там можуть бути у вас моменти по, yeah. саме по гаражному будівельному Тому ваші гаражні будівельні партньо не є виключеним, тому що у нас до всіх однакове відношення. І ми зараз у вас... Як вас побачить? Андрій Іванович, Андрій Іванович, так. 37-го посвіщення, да. ну, так. спрашивайте. Да, что нас интересует? Нам бы хотелось пройти с территории, поглянуть территорию, ну, уже Да, и не Пойдемте. Не-не-не-не, это я. Члены комиссии. Да? конечно. Пошли, пошли, пошли. Вопросы должны отвечать. Здравствуйте. На больше людей на большей цифровых. Больше дополнительных. Тут у що в основах. Что-то к самому початку, да? Вот это по каждому сторону. Тут є ще союзники. Абсолютно. 1986 помирають. Односкорений Да, був скорений, обучений, року влучний, повторений автокоператив Освісенський, так? Охорноховського два. 1986 року тут буде гірно. Мають те, що мають. Так? Це вони створили своїми руками, своїми сусідами, з своїми з ці... ці... з асфальтом, який з такі... їм Ну, Могли щось покращити, пи... щось... шахання, що було стало... ясно ясні розуміння. З 2005 року укладений договір оренди земельної ділянки. правильно? Так, так, так. 2005 році, так.

не, не, не получили не вот это вот наш Здесь удовольствие сбора канализации со всего района и уже не как раз он обваливался тут мы разбирали все вот это вот раскапывали восстанавливали там тоже провалы были, но в основном вот это самое вот, э, то, что касается этого, значит, ну, в э, последний раз мы были у Полищука на приеме по поводу того, что нам отказали э, в, э, землетрясение, как, как землетрясение. Сказать, правильно сказать, то есть в соответствующем коэффициенте взаимовыкористания. То есть, чтобы этот коэффициент относился к нашему роду деятельности. Там, допустим, что мы тут не сельскохозяйственная какая-то компания, которая выращивает, что-то а какая-то другая, а что мы именно та компания, которая, та группа людей, кооператив, которая занимается обслуживанием своих интересов, никаких других, никакой коммерческой деятельности мы тут не ведем. И заблаговременно мы тоже обратились в кадастр и получили отказ. После этого мы пошли на прием к Полищуку и где отстаивали свои права на существование. И там он нам сказал, вот мы ему показали документы, которые мы официально написали, о том, что весь коллектив людей, тут у нас есть, сами понимаете, юристы, вот есть, все прекрасно знают, что если мы подали свое письменное намерение продлить договор аренды, то в соответствии с законом Украины об аренде, мы в случае отсутствия возражения со стороны арендодателя, то есть киевской мэрии, автоматически получаем продление на тот же период, который был в предыдущем договоре, и на тех же условиях. То есть это уже второй раз автоматически мы не получили ответа отрицательного, поскольку мы все время переписываемся. И даже по вопросу, когда коснулось, мы написали, когда пришел первый, ну, первый раз, я увидел и услышал представителей Киев транспорт сервиса, которые принесли нам бумагу, это было в марте, по-моему, или в апреле, в марте, в марте, да, в марте, то там было написано, чтобы мы освободили эту площадку, поскольку они завтра, ну, с 18 числа вводят свое правление. Ну, зная, как они вводили правление через тот же Борис Фенко в других местах, мы тут же написали заявление в полицию о том, чтобы нас оградили от того, чего нас полиция не оградила. И написали письмо к Кличку с вопросом. Вот пришел парксер Ну, расписал все то, что я вам сказал. Нам что, освобождать для них или как нам быть? Пришел ответ от Кличка. Там, правда, ничего не было написано, освобождать или не освобождать. Но там было написано, что наши документы на рассмотрение и никакого отрицательного решения по нашему службе. Поэтому мы так и написали. Поскольку одна каденция уже прошла, сейчас второй срок, то все люди знают, что автоматически, опираясь на закон Украины об аренде, мы имеем продление аренды до 2021 года. На что Полищук не возразил? Но ну, у вас же нет э, додатка до договора. Я говорю, ну у нас его нет. Ну а вы, пожалуйста, скажите нам, в чем наша вина? что у нас этого додатка нет. Мы его готовим или нет. И он тогда замолчался и на с нашей Потому что в действительности мы сами подходили к землеустроителю и говорили по поводу додатка. Он нам, я могу даже фамилию имя отчества дать, я просто на память, да, не помню, он сказал, чтобы мы пошли, вернее, помощница его сказала, чтобы мы пошли в районную раду и там решали вопрос по поводу додатка. Податок и сказал, ну, короче, дали нам воду. Мы написали с нашим юристом это письмо, пошли туда, ну, то есть нас оттуда отправили. Потом мы пошли, ну, собственно, что значит отправили? Сказали, что районная администрация не имеет функций таких, которые позволили бы нам создать этот оборудование. Поэтому мы пошли к землеустроителю, ну, и, в общем-то, там ответ был дословно следующий. Мы не нуждаемся в вашей копии, мы вам дадим проект, Договора и дальше будем согласовывать. Все. Это сказал землеустроитель. Это официальное лицо, с которым мы э, общались весь период подготовки документов на утверждение или неутверждение аренды КМДО. Вот, в общем, такая. Ну, она потом на земельную комиссию, земельная комиссия уже. А да, это и да, есть она... земельная комиссия. Да, это земельная. Это и есть земельная передала. комиссия, ну, она готовит а потом. Да, то есть да, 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 пока да. не передала она все это на рассмотрение внутрь КНД, мы общались с землевладельцами. Вот такая вот история. Пойдем Я, я, еще я еще хочу, хочу, передал. хочу пару слов. Документы и почему Киев правда ну, не дает